Gün çöller kıparmaz, gel gel de şen Azerbaycan. Gel güller şafalıdır, göy güller semalıdır. Один из красивейших уголков Азербайджана – город Шуша. В переводе «Шуша» означает «стекло». Воздух здесь так чист и прозрачен, что, кажется, все вокруг обволакивает тончайший стеклянный купол нежно-голубого цвета. Знакомство с городом обычно начинается с памятника старины. Чемен-Земенли. Шушу называют еще и колыбелью музыки и поэзии. Многие знаменитые певцы и музыканты Азербайджана – уроженцы Шуши. Здесь жил и творил великий поэт Багир. Земля Шуши взрастила основоположника азербайджанской национальной оперы Узира Гаджибекова. Выдающийся представитель азербайджанского вокального искусства Бюльбюль. Единственный в Союзе комбинат по изготовлению восточных музыкальных инструментов. Созданные руками шушинских мастеров тар, кяманча, саз славятся своим тончайшим звучанием. Музыканты многих стран мира предпочитают инструменты, изготовленный в Шуше. Город расположен на высоте 1800.